Сарокская крепость откроется для посетителей в мае будущего года. На данный момент рабочие занимаются реставрацией центральной башни крепости. Сорокскую крепость реставрируют за счет средств, которые были выделены Молдове и Европейским Союзом в виде гранта. В ходе работ используются новые технологии, опробованные при восстановлении крепости Нямц в Румынии. Строительный камень добывают в близлежащих каменоломнях. После реставрации крепость будет выглядеть так, как она выглядела в старые времена. Однако изначально крепость была деревянной. Господарь Штефан Великий для того, чтобы противостоять набегам турок, татар и других врагов, в 1499 году построил на месте форта Альхония деревянную крепость квадратной формы. Она и стала частью оборонительной системы Молдовы. Во время правления господаря Петра Рариша крепость была полностью перестроена. Вместо деревянной была воздвижена Вигнута каменная. Сорокская крепость является современницей итальянского возрождения. По ряду черт она схожа с крепостями Северной Италии, однако есть немало элементов, которые ее отличают от аналогичных объектов на Пенинском полуострове. Эта цитадель по праву отнесена к числу достижений европейской архитектуры, как свидетельство мастерства строительной средневековой эпохи. Последний раз реставрационные работы Сорокской крепости проводились в 1970 году. Проект по ремонту Сорокской крепости предусматривает также строительство двух домов по типу средневековых. Там туристы смогут приобрести вино и блюдо молдавской национальной кухни. Для торговцев сувенирами будет установлено несколько деревянных магазинов. Крепость Сороки прекрасно смотрится с любого места. И с ее стен открывается изумительный пейзаж. Крепость является национальной гордостью Молдовы. Недаром ее изображение присутствует на молдавских деньгах и в паспорте. Восстановительные работы Сорокской крепости включены в единый проект, благодаря которому обновленный вид примут еще две крепости средневекового молдавского княжества – Хатин и Сучава.